Слушайте эти молитвы до конца с верой Господь обязательно поможет вам. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, через молитвы святых мучениц, веры, надежды, любови, и Матери их Софии призрина нас грешных и помилуй нас, напишите имена и прошения в комментариях. Владыку Всевидящий, в чьих руках наша судьба и будущее, мы просим Твоего благословения и руководства в наших повседневных делах и трудах. Дай нам силу и мудрость, чтобы совершать добрые дела и служить ближним нашим. Научи нас быть истинными христианами в каждом деле и действии. Благодарим Тебя, Господи, за все, что Ты дал нам и просим Твоей помощи Трудностях и испытаниях, если болезни и страдания коснутся нашего тела или души, дай нам силу и терпение, и через молитвы святых мучениц избави нас сотни духов, защити нас Господи от всякого зла, от всякой опасности от зависти и злобы врагов. Покрой нас своим благословением, чтобы мы могли жить в мире, любви и гармонии, услыши нас, Господи, когда мы молимся у наших родных и близких. Напишите имена и прошения в комментариях. Благослови их, дай им здоров'я, счастья и долгих лет жизни, молим Тебя, Господи, благослови защитить детей наших. Напишите имена и прошения в комментариях. Чтобы они росли в любви и вере, и чтобы их сердца были всегда открыты для Тебя, мы приносим Тебе свои молитвы, веря и надеясь на Твою бесконечную милость и любовь через молитвы святых мучениц, веры, Надежды, Любови и Матери их Софии, помилуй и спаси нас, Господи, Аминь. Господи, Ты Источник всего блага, Всевышний владыка и Создатель по молитвам святых мучениц, веры, Надежды Любови и Матери Их Софии, принеси в наши сердца свет Твоей истины, наставь нас на путь праведный, чтобы на каждом этапе жизни нашей мы всегда помнили о Твоем слове и заповедях, вдохнови нас на дела милосердия и сострадания к ближним, чтобы путем служения другим мы приближались к Тебе, О, Господи, когда заманчивые искушения этого мира тянут нас к себе, укрепи нашу веру, чтобы мы устояли пред лицом зла, через молитвы святых мучениц, помоги нам видеть свет в темных временах и не терять надежды, молим Тебя, владыка, благослови наш дом и семью. Напишите имена и прошения в комментариях. Пусть Твоя защита будет над нами день и ночь, чтобы ни одно зло не прикоснулось к нам, Освяти наши помыслы, чтобы они были направлены к благу и истине. Посети исцели Господи тех из нас, кто страдает физически или духовно, дай утешение и мир тем. Кто переживает горе или потерю и наполни наши сердца благодарностью, чтобы мы всегда ценили дары, которые Ты нам даруешь, помни Господи наших пастырей и служителей Церкви, укрепи их в их служении, дай им мудрость и терпение, чтобы они могли вести свой стадо к спасению. И, наконец, мы молимся о будущем, веди нас по праведному пути, показывай нам Твой план для нас, и дай нам смело следовать за Тобой. А где бы ты нас не вел, по молитвам святых мучениц веры, надежды, любови и матери их Софии, услышь нас, Господи, и будь милостив к нам. Аминь. О, святые достохвальные мученицы, веру, надежду и любые, и доблестных черей мудрая мать и София, к вам ныне претицем со молитвою, напишите имена и прошения в комментариях. Чтобы паче Пача возможнот предстательство тизаны пред Господем а не вера, надежда и люби, три сия, краеугольные добродетели, в них же образ нареченные самой вещью, Ты, Явисти, умолите Господа да в скорбях и напастях незреченною благодатию Свою покритны, Спасе и сохранит, яко благ, єся человеку любец, Того славу, як у Солнце незаходимое, ныне зря ще святолепну, споспешествуйте нам во смиренных моляниях наших, да простит Господь Бог грех и беззакония і и допомилует да нас грешных и недостойных щедрот Його, молите Любо о нас, святые мученицы. Господа нашого Ісуса Христа, Йому же слава, ссылаемся беззначальним Його Отцем і Пресвятим, і Благим, і животворящим Його Духом, нині і Пресною, і веки віков. Амінь. Вас, святой Мученице, веру, надежды і любы, славим, величаем ублажаєм, ублажаем, купно мудрою матір'ю Софією, Їй же поклоняємся, як образ Бога мудрого попеченя, являющий, умолі святая Вера, Творца відімих і невідімих, Да веру крепкую, неблазненную и нерушиму подаст нам. Ходатайству святая надежда пред Господом Иисусом за нас грешных, да упование на блага освояние от нас от всякие скорби и нужды Да избавитны, исповедь Святая люби, Духу истины, Утешителю, на пасті печали наша, да той свише сладость Небесную, Неспосле душам нашим. Помозите Бо в бедах наших, святые мученицы, и купно смудрою Матерью Вашу Софию, молите Господа Бога, напишите имена и прошения в комментариях. Да сохранит под Покровом Своим, Церковь Свою, Святую, також и е всех нас, вашего теплого предстательства пред Богом усердно молим, да купно с вами и со всеми святыми. Превознесем и препрославим Пресвятое Великолепое имя Отца и Сына и Святого Духа Бога, предвечного владыки и благих свидетеля, ныне и признаны во веки веков. Аминь. Твоя победительная десница, Боголебна в крепости, прославися, Табо бессмертне, Яко ко всемогущая противная сатре, Израильтяном путь, глубины новосодевавшая, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитвами святых угодников Твоих, помилуй нас, примирные Твои Христе, несказанные премудрости сияние, даруй мне воды. Благолепные и благославные Твоей мученицы, якодовоспою Софії на прозябения, Святі Огодницы Божі, моліте Бога о нас, Твоє, Твоия, жительством Бога мудре украсися, все Бо проводилась си жизнь твою при мудрості, желанням, славне Софії, мудрості, сиявшейся, благодатію. Святі иогодницы Божі, моліте Бога о нас. Твой Всеблаженный плод при Божественной Троице, количеством украшаем, страдательски заоною подвязайся, всемудрая София, при мудрости божественной, Тезу именитая, святи угодницы Божией, молите Бога о нас, тело и душу добродетельми очистивши, девы от руковицы, Тебе, приведовшийся, мученически, умному жениху Христу, вера с надеждой и любовь славная, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присной веки веков, аминь. Весь зрак мой приим и же, возвраты Божии, прежде зрим, всего обнови, в Твоем чреве Боголепно вселився, причистая, тем же Богородицу верни, Тя всеславим. Едине веды человеческого существа, немощь, и милостивно в него обрашься, припоявший меня с высоты силою, я живопити тебе, святые, удушевлены храме, неизреченные славы твои я человеку любче. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитвами святых, веры, надежды, любови и Матери их Софии, помилуй нас, глаза послушавших Христова, зовущих бессмертней и бесстрастной жизни, последовавшего венцы, носицы, девы и мученицы, ежегопья тебе, святые, храмі одушевленные, причистые, слави Твои, Я, Человеку любче, святые угодницы Божии, молите Бога о нас. Крепость здорова, Христос, стоящим пред Судищем, мученически вам, яко обещайся и Богодохновенной мудрости исполни, и светлые показа победоносные мученицы, девство сияющее, благодатию святой Угонице Божией, молите Бога у нас. Притопистю враже, вражеді великохвальний і того гордині не великомудрено великомудрино подвигшися и прежде хвалящися, истрибіті моря течень ми крові святі святіого Божі, Божий Бога у нас мудрості Вышней Христовы, богатно насытившиеся, избранные мудрості і благоумные, дщери три посраміша мучащих свирепство і неистовство недержне, ведьствующие божественне учения, слава Отцу и Сыну і Святому Духу і Нині признаны віки вековыми. Святих свята у Христа, свято породила Есні, святині святої селене, во святых почивающего, йому живопиє свят храм одушевлений, незреченные слави Твої я, чоловіку, любче, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помілуй. Агницы свовесные, агнца і пастиря, огню і лютим мукам предані бысти, явистися ангелом тим всі Всисвященную Вашу память празнуєм, веселі серця діви, Девы, Богомутрия, горотя благодатию Божию, Приосененную, прозорливым овокуму із и стебезы Израилю, провозглашавшей святому, во спасенні наше обновлении. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитвами святых, веры, Надежды, Любови и Софии, помилуй нас, укреплевшиеся божественною благодатью, добропобедная вера, Любовь и Надежда, мучителя і прещения мужественного посрамиша, огнемся, сожигаем и все мудрые жених Христу приводимые. Святые Угодницы Божі, моліть Бога о нас, возмуша креста, все оружием оградившись, вера, любові, и надежда, мочении, рани раны, Святиє, святые, даже до крові, крепчайши ко гріху греху протившиеся, святиогодницы Божі, моліть Бога о нас, Свящі три мудрості мудрости віра, вера, любовь и надежда, Троицы просвящен, мияви блистающиеся, церкві во церкви просвещают. Ко спасению нашему, и защищению, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно веки вековыми, святых, святая Богородицы, Всепете, в ожидании языков, и спасение верных, и с Тебе восей Избавитель и жизнодавец, и Господь во спасении нас, поющих Тя, просвети Вы сиянием пришествия Твоего Христе, и во святивы крестом Твои мира, концы, сердца просвети светом Твоего Богоразумия. Православно поющих тя, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитвами святых, веры, надежды, Любови и Софии, помилуй нас, терпение, мудрований, муки, подъемляху и мудрости сущей в Бозе, благолющей тайны, держащего посрамиша. Тридевы богоносной веру и естеством связуемы, святи игодницы Божии, молите Бога о нас, радуются прамате видящие, побеждая мольстивого и зидема Древля и знавшего Сию, женами богомудрыми, надеждою, веру и любовью, Софии рождениями, святи игодницы Божии, молите Бога о нас, ядовитого мучителя во воскания избегоша. И мучения язвы вольны претерпевши честные от рукавицы Твоей любові, уязвившейся Христе, и Божественным Твоим мрачением, Слава Отцу и Сыну и і Святому Духу, и ныне присной веки веков. Аминь. Веселятся небесные силы, видящие Тя, радуются с ними в состояние, Рождеством Боссоединившисься Твоїм, Дево Богородіце, Его же достойно славем. Обыди нас последняя бездна, несть избавляй, в умся, яко овцы заколения, спаси, люди Твоя, Боже наш, тыбо крепость немоществующих и исправление, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитвами святых, Вере, Надежды, Любови и Софии, помилуй нас, радующийся во Твоей воды, Ко причистая двани, возложишь А надежду от руковицы Три. Троицы количеством и числом почтенные, похваляемые, святии Югодницы Божии, молите Бога о нас, светящееся девство добротами мученическими, увязеньми украсившейся и венец, сугуп свыше достойней прияшего от Христа Жизнодавца и щедрого, святи Югоднице Божии, молите Бога о нас, приведовшийся воды, в храм Твой, всех царствующего девственного сокровища Чесна, приобщитися царствию Твоему. Ты Ботех, и Свет весей, и веселье, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне век, и присной веке веков. Аминь. Радуется тебе, Дево причистая рода нашего праці, едем восприимши Тобою, Его же преступлением Богубиша, Ты чиста и прежде Рождества, и по Рождестве и Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Софечестные, священнейшие ветви веры, и надежды, и любовь, показавшися, Мудрость обоїше єлінською благодаті, і пострадавши, і побідоносіці, явівшися, вінцем нітлен осєх владики Христа В'язоше Тебе, умную Богородице, пещ, рассмотреем верни, як уже Бо отроки спасе три, превозносимый, мир обнови во чреве твоем всецел, хвальный Отцев Боги, и препрославлен, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитвами святых веры, Надежды и любовь и Матери их Софии, помилуй нас. Тристияно единство богодатье, зря мияве, Дево демонское разрушише тьмаистовству, святые постасные богословищи и поющие, хвальные Отцев в Боги, препрославлен, святиогодницы Божии, молить у Бога у нас, на небес всех чертоги имущие, священосные души, ангелы весь вы нині ликовствуете, славу пресносушную, зрящее и воголище, хвальный Отцев в Боги препрославлен, Святые игодницы Божі, молить Бога у нас, терпеливые ко отроці сопротивление показавши, огонь, попраша мужественно, в тих Бога равночисленный равностатний, богоносний стяжаша, Хвального Отце, Прісно Бога і Припрославленного, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, віки вековыми, даешь и чистое оставлення при воспіваючим тя вірно, і збавляючи напасти і всякого обстояння, тябо нині с прибежище Бога Невесное, и кохвального Отце в Бога руками носившая. В піщі от роции Израилевы, якож выгоняли добротою и чистіє чистее злата, блищах, у сяго голище, благословите вся Дева Господня Господа, пойте і превозносите во вся віки. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, святих, святых, верой, і любові, любовью, Матери Софії, помилуй нас, Девы Богосвет, віра, надежда, любовь, добротою благочестя, благочестия, чистее злата, блища, у голище, Благословите все дела Господня Господа, пойте и превозносите его все веки, святи Югодницы Божьей, молите Бога нас, сияющие световидные мучения, проявлено бывшее дево вернее, восприимного Гоголюще, Благословите все дела Господня Господа, позя и привозносите во все веки, святи Югоднице Божии, молите Бога у нас, врачест, струю обильно, довольно и богатны, раки, страста терпится, источают присно, верою Зовущим, благословите все дела Господня Господа, позя и превозносите во все веки, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и веки веков, Аминь. Земля святая, бывайся чистая. Жизненосный квас, рошая, пресносущная жизни ходатая Христа, Ему же все завеем, благословите вся дела Господня Господа, пояс и превозносите его все веки. Образ чистого Рождества Твоего, огнепалимая купина, показания опальные, и ныне на нас напасть и свирепеющую гости, молимся печь, Тя, Богородице, непрестанно, величаем, Господи Иисусе Христе Сыне Божий, молитвами Богородицы, святых вер, Надежды, Любові Матері Софии, помилуй нас, Светом Три Сияним, исполняй Сияние Божественного Нині насыщающийся. купно именные добродетели и тожде именные любви, надежде и веры, надежде любовины и, и веры утвердите. Святи угодницы Божии, молите Бога о нас, да вышняя крепость ныне укротит обдержащую бурю ересь и терпится непобедимые и подаст верным единоумие, просите, молим непрестанно добродевы, Святи угодницы Божии, молите Бога о нас, Ночь жития всемудрее пришедшие, день посты не вечерний, мученически веселящийся и девственно хвалящийся благодати и Божественного Царстве, нетленно сподобляемый, слава и Сыну и Святому Духу и ныне присной веки вековыми. О, как о Дева роди присносущее слово и постасное, сияние очи и постаси, нашего благодетеля и Господа, из нея воплощася, Его же достойно величаем, О, святые мученицы, Веру, Надежду и Любы, и мудрая мать и Софии, к вам ныне с усердной и притекаем, умолите у Бога Господа, да в скорбях и напастях неизреченную благодатью своей покрытны раб своих. Напишите имена и прошения в комментариях, и сохранит того славу, колнце незаходимое, зрение да сподобит, с нам во смиренных моліннях наших, да простит Господь Бог грехи и беззаконии наша, и да помилует нас грешных, и щедрот своих да сподобит нас Христос Бог. Йому Може славу Славим с Його Отцем, і Пресвятим, і Благим, і животворящим Його Духом, нині і присно, і во веки віков. Амінь. Ставте лайки під відео, прийшліть це відео ближнім вашим для розпространення Слова Божого. благословение Господнє, пусть перебуває со всеми нами.